Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Родной мой, поздравляю тебя с днем рождения. Это особенный праздник. В детстве мы ждем его с радостью, нетерпеливо. А год длится долго-долго, и такие желанные именины все не наступают. Но вот время начинает мчаться быстрее. С возрастом кажется, что иногда мелькают, как странички в книге, которые мы бегло перелистываем. День рождения приходит все чаще, мы становимся все старше. Иногда кажется, что так и не успеваем что-то важное разглядеть на этих страничках под названием «Жизнь». Желаю тебе в твой день рождения, чтобы жизнь была твоя наполнена, чтобы ничего важного не было упущенного, а все мечты и планы сбывались. Желаю тебе огромного счастья, везения. Пусть в тебе никогда не иссякнет источник доброты. Желаю тебе, чтобы жизнь была твоя, чтобы жизнь была благосклонна к тебе. Все люди, которые встречались на твоем жизненном пути, были добры и искренни. Пусть глаза будут твои ясные, а улыбка лучезарна. А вообще желаю жить в гармонии с собой, наслаждаться каждой минуткой, каждым днем, получать от жизни всего, чего хочешь и даже хочешь. Start to fly. An aeroplane might do by. Денис, с днем рождения! Желаем тебе счастья, здоровья, успехов. Пусть твои желания все сбываются, и у тебя в жизни все будет хорошо. С днем рождения! Привет, Дениска! С днем рождения тебя! Желаю тебе счастья, успеха в личной жизни и всего тебе самого наилучшего. Чтобы было побольше денег, чтобы встретил себе вторую половинку, которая тебя... она есть. Пусть у вас сложится все благополучно, чтобы вы были до конца своих дней вместе. Всего самого наилучшего. Денис. С днем рождения. Поздравляю тебя. Да, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего хорошего. Пускай сбываются твои самые заветные мечты. И счастья, здоровья, конечно, банально. Но что еще пожелать? Денис, привет. Да, ты меня не знаешь, я тебя тоже. Но я тебя поздравляю всего. О, поздравляю. С днем рождения. И желаю всего самого-самого хорошего. Счастья. Ну все, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе всего хорошего, счастья, здоровья, да? Денег побольше любви. Денис, я тебя не знаю, но, наверное, ты классный пацан, потому что твоя девушка снимает тебе видео, и это нужно ценить. Поздравляем тебя с днем рождения и уже не просто совершеннолетием, а уже совершеннолетием. И хотим пожелать тебе здоровья. Это самое главное. Это самое главное. Любви, потому что у тебя очень классная девушка. Походу, у тебя уже есть любовь, но тебе мы желаем еще любви. Мы тебе желаем удачи во всем. Учеба? Как там учеба? Нормально, да? Нормально учеба. Найти тебе работу и устроиться в жизни. Да, все. Денис. Я Ира. Ты знаешь. Значит, день рождения у тебя. Извини. Кашель. У тебя в четверг день рождения. Я хочу пожелать тебе здоровья, чтобы на работе все было хорошо. Успехов во всем. Счастья. Ну, конечно, спасибо, мальчик, тебе. Значит, чтобы ты по жизни тебя сопровождала удача. Значит, веселье такое все. Ну, естественно, ну, Дашка, ты же знаешь, что такая везде всегда. Значит, что еще пожелать? В общем, я тебе так скажу, мы ужасно замерзли. Мы здесь уже бегаем, нас люди посылают. Куда нас только не посылали, Денис? Ну, Даша, не лезь, я желаю. Короче, чтобы вы с Дашкой встречались долго, в общем, поженились, была офигенная квартира классная, чтобы машина была классная, в общем, вообще все было офигенно. И еще я тебе скажу, Даша, убери это. Чтобы все он приносил, а я нифига не делала, да? И давал гроши, и за это ничего не спрашивал. Это не запланировано было, Даша, он хотел от нас. Ну, в
общем, короче, мы тут уже снимали долго тебе. Я не знаю, что уже тебе пожелать, потому что нам сказали, что мы все, кто хотим куда-то затянуть этого пацана, нас. Ой, короче, ты понял? Не важно кому. В общем, я тебе хочу сказать, чтобы вы как два голубка, ну, голубь, видишь, там голубь есть. Сними эти голубков. Порхали с Дашей над вашим огнем, страстью, любви. Все было хорошо. С днем рождения, Денис! Поздравляю тебя. Я не могу. Да. А годы как долго. Это особенный праздник. Это... Вань, что мне делать? Находится долго-долго, и такие желанные мнения все не наступают. Ну вот, значит, время начнет. А тупо с листом, да? Но смотрится вообще тупо с листом. Да? Да? Я ж снимаю. Даш. Родной мой, поздравляю тебя с днем рождения. Это особенный праздник. В детстве мы ждем его с радостью, нетерпеливо, а год длится долго-долго, и такие желанные именины все не наступают. Но вот время начинает мчаться быстрее. С возрастом кажется, что года мелькают, как странички в книге, которую мы бегло перелистываем. День рождения приходит все чаще, мы становимся все старше. Иногда кажется, что так и не успеваем что-то важное разглядеть на этих страничках под названием «Жизнь». Так вот, желаю тебе... Мы желаем тебе всего самого хорошего, Денис. Мы и наши друзья поздравляем тебя. А я же забыла. Ой, Ваня, ну снимай. Вот так вот от Дениска, понимаешь? Хочешь, от него питомца больше никого. И заики.